каждого свой грех, свои привычки, своя печаль. Я вечно ищу тех, чьи нервы прочнее, чем сталь. Кто сможет меня терпеть, выслушивать скучность фраз и вместе со мной взрослеть и видеть меня без прикрас. Кто будет звонить в четверг и в пятницу по часам, кто будет тянуть наверх, поближе туда, к небесам, и прятать сомнения, злость, кто будет во мне тонуть, и чтобы со мной не стряслось, подсказывать верный путь. У каждого свой храм, свои победы, свои мечты. Я снова там, куда не приходишь ты. От сердца тепло пополам, и добрый такой разговор. По полочкам все, по местам. Я в поисках до сих пор.